Всем привет, дорогие друзья, с вами как всегда я, и сегодня я буду строить очень красивый дом. Ну а покажу я еще местность. Я вам расскажу или по... И по или поставлю на стоп. Я вам расскажу кое-что. А, точнее попрошу вас кое-что. Ребят, пожалуйста, умоляю вас. Напишите, что за сериал мне снимать. Как мне его оформить? Или когда меня на вот этой карте снимать? Как вы думаете, вот у меня в группе ВКонтакте будет опрос. Ну не опрос, а просто будет в комментариях. Не в группе ВКонтакте. Короче, будет комментарий такой. Какой мне сделать сериал? Как назвать Гламурный дракон? Где мы ищем э, в поисках ламурного дракона мы ходим, но ну, мы ищем дракона и всякого такого, и всякого такого, ну или что-то другое. Давайте. До встречи. В принципе, ребят, я решил то, что никуда не буду лететь. Вон там на льду и построю домик. Да. Да. Первое. Для, для постройки дома нам понадобятся дубовые доски геловые, березовые, тропические и то же самое, ну только не переработанное. Это мы пока что отставим назад. Это пока что назад. Но я самое главное берем сейчас стекло, берем сейчас каменную плиту, берем кирпич и еще что-то я забыл а ага. и все, все цвета в ступенях понятно забыл просто немножечко даже адские ладно Все, ребят, мы все сделали. И почти все, почти. Для этого механизма, думаю, железную дверь поставлю. Ну, думаю, и все. Для этого, для этой первой постройки для проката берем березовые доски и вот это. Для первой же постройки нам надо будет написать team Так, там стоит утром. Один. И в тобик в пять блоков. Ну, в шесть даже. Один, два, один. Так, подождите, я сейчас убавлю немножечко. Так, один, два, три, четыре, пять. Тут э, ставим один, два, три, четыре, пять. И на шестой же также ставим один, два, три, четыре. 4, 5. Чтобы все было красиво, я вот так вот делаю. Это будет маленький домик. Но красивый, думаю. Да? Ну, вы согласны, будете есть? Вот там первые Это. Опять же, 1, 2, 3. 4, 5, 1, 2, 3. Ну, вы поняли. Тут оставим, потому что тут будет вход. А, не, я не помню. 1, 2, 3, 4, 5. Один, два, три, четыре, пять, шестой. Он немножко переборщил. Мне кажется, Это, наверное, некрасивый домик, но для выживания подойдет, думаю. Этот домик для меня слишком... Ну, я этот домик разделю на части. Потому что он это многоэтажка будет. Маленький, но для выживания подойдет. Но...